По Киеву сегодня был массированный обстрел разными видами ракет, крылатыми, баллистикой и беспилотниками-шахедами. Попали в, жилую, в жилой дом. Исключительно жилой я знаю. Попали в жилой дом, сделали, да. сделали э, лишили жизни 9 или 10 человек на, на данный момент. 70, 70 людей пострадавших, среди них беременная женщина, 6 детей. Как вы к этому относитесь? Отвратительно. Когда страдают невиновные, это очень плохо. Тогда зачем ваша страна стреляет по невиновным? Акции ну, запускает ракеты в Кривой Рог, в детскую площадку, в Суму, в центр города. Сегодня вот в Киев, в жил, жилой дом. Мучи забыли добавить. Что, и что? И Еще там. раз вас не слышно. А, Буча, такой вот, город? Да, да, помню. Все это мы, да. Переходьте на канал и дивитесь полный видео.